Я не снимаю. Снимаю. Что, видео снимаешь? Да. Наконец-то собрались и уфимскими, короче, спичками зажигаем костер дружбы. Уфимский. Сейчас как Да бумагу поджигай, что ты... Там Тихо, еще она что-то горит. горит. тихо, не, Там же С жидкость. другой стороны Дай, поджигай. дай мне. тихо, тихо, тихо. С моей стороны подожди. Оно, вот бумагу с моей стороны подожди. Какая-то, блин, херобора, не костер. А, огонь! Тебе говорил, надо было больше лить. Она не вспыхнет, так что, чтобы тебе лицо обожгло. Она просто пропиталась и будет гореть. Наверное. На самом деле. Ну, что-то получается. А дверчик взяли, да? Где? Какой чувак? Чтобы нас не запалили еще. О, на коне, ух ты. Так, ну типа подкидываем, да? Типа нужно еще дрова. Ты что, все сломал? Как бы снимаешь? Это Как вам бы да. палочка, ребят. Привет. Ты меня снял? Нет. Покажи еще раз. ломал. Привет. Воу. Ты дай привет, скажу-то. Ладно, все, девочка. Ну вот, как бы. Воно, короче, лей жидкость. Ну Нет, всё. не надо. Мы должны сначала грамотно все делать, а потом залить. Я слышал, к чему. Все это дело залить. Мне кажется, Было вас больше этого. наебали. Больше золота. Может, надо дуть? Не-не-не. Да. Подай, Ну, можно подай и мне, тут. да, молодец. Красавчик. Нет, не подай мне. Нормально. Вот, смотрите, я просто сит повелитель пламени. Ситх? По идее же сейчас там внутри листья, они должны тоже сгореть. Должны. Бля, можно ж листьями, точно. Только не под снегом. Это старая там ОТМК, ПЛП. Давай нормально, так как шашлычки. Так, короче, мы лучше сухих палок. Я же говорил, нужно Накидываем. сухие палки кидать. Пусть У жар меня есть будет. спички, которые горят 6 минут. Может быть, их туда кинуть, как раз эти угли разгорятся. Как-то 6 минут. Ну, у меня есть такие спички. Дать вам? Серьезно, Катя. Бля.